Позывной моей академии принимал, принимал участие в боевых действиях на стороне незаконного воинского формирования ДНР против сил АТО. В июле 2014 я выехал на подконтрольную боевиков территорию с целью вступления в состав незаконных воинских форм, формирований ДНР. С 16 июля по 3 августа 2014 я отдельно от других боевиков проходил специальную военную подготовку в районе населенного пункта Макеевка. На территории полигона Орехово под руководством кадровых военнослужащих Российской Федерации. По окончанию подготовки мне было присвоено воинское звание старший лейтенант. В дальнейшем с августа 2014 по май 2015 я воевал на стороне ДНР под руководством боевика с позывным ГИВИ. Он же подполковник Михаил Толстых Сергеевич, командир батальона Сомали, который подчиняется министру обороны ДНР. Я занимал в то время должность командира отдельной реактивной батареи БМ-21 «Град» первого ТБ «Сомали». В это время я вместе со своими подчиненными непосредственно производил обстрелы позиций сил АТО в районах Донецкого аэропорта населенных пунктов Снежной, Иловайс, Дебальцево и Авдеевка. Сможете ли вы на, по карте показать, где вы располагались и куда вы выдвигались, да, по населенным если пункт, я могу, я вы могу Располагался. располагались позиции за этим телеконом вот телекон тут поля и спуски вниз карьерчики они очень удобны тут дорога, можно заехать быстро отстреляться и уехать наше направление стрельбы было авдеевка коксахим где находились силы украинской армии. Пески. Опытная. Водяная. Шахта Северная. Поселок Ласточкино. И все. Кто вам отдавал непосредственные приказы? Непосредственные приказы у обстреля мне давал мой командир, подполковник Толстых МС. Во время вот. прохождения подготовки Через поступление, так сказать, на службу, где вы проходили конкретно? Конкретное обучение я проходил. Вот. Тут находится полигон Орехово. Недалеко от поселка Великая Ореховая и Орехово. Между Нижней и Верхней Крымкой. Там, где готовят специальных командиров, именно представители Российской Федерации. Конечно. По вашим данным, где в Донецкой области находятся силы Российской Федерации? Техники, По сведениям, которые известны мне, более тысячи человек пехоты и 100 единиц бронетехники находятся в поселке Дмитровка и готовы в любой момент выдвинуться в Донецк, чтобы готовить наступление. Также они находятся в поселке Тельманово, но тут группировка меньше. Около 200-300 человек личного состава при поддержке батареи Д-30 и 20 танков, то есть двух танковых групп.